3 года подряд я медленно бегал каждый день по 15-20 километров. Внимание! Это вам не челлендж из Ютуба на месяц. Я потратил на этот эксперимент часть жизни. Что стало с моим телом и головой после этого? В этом видео я честно расскажу, что хорошего вынес из такого бега, но главное, что вас заинтересует – его минусы. Предупреждаю сразу, это не реклама медленных пробежек. Спойлер, ускоряться все-таки нужно. Но давайте по порядку. Я стал бегать не потому, что захотел преодолеть марафон или попал в беговой клуб. Я не хотел никому ничего доказывать. Мне исполнилось 42 года. Это когда уже отчетливо понимаешь, что без физкультуры тело превращается в тыкву. Я ничего не знал про беговые тренировки. Ни про технику, ни про каденс, ни про зоны пульса. Ничего не гуглил, не искал себе тренера. Просто надел кроссовки и вперед. Поищите в интернете инфу, как начать бегать, и у вас закружится голова, сколько там придумали ограничений и правил. Все эти гармины и зоны пульса, лактаты и пороги. Мне было проще, у меня не было часов. Да и, собственно, я и не знал, для чего они нужны. Бегал, как бегалось. Чтобы бегать медленно, мне не приходилось себя сдерживать. Я просто никуда не спешил. Тут в комментариях часто пишут, что медленный бег – это мучение, и как же трудно себя заставить так бежать медленно. Я этого не понимаю, потому что мне не нужно было замедляться. Я не разгонялся. Мне не грозил ни один старт. Я ни к чему не готовился. Моим единственным ориентиром был комфорт. Я нащупал темп, в котором бежал в удовольствие, где мог спокойно дышать, часок-другой находиться наедине со своими мыслями. В итоге я подсел на это, и бег стал рутиной. Что же произошло с моим телом за эти 3 года? Оно претерпело очень глубокие метаморфозы. Подпишитесь на канал, пока я вспоминаю, кем я был и кем стал. Подписались? А колокольчик нажали? Одним словом, мое тело адаптировалось к длительной монотонной работе. Тело изменило свой состав. Я стал необычайно рельефным и легким. Длительная низкоинтенсивная нагрузка – это идеальная среда для липолиза, при котором организм использует жир как основное топливо. А я только этим и занимался. Бег сжигал вагоны калорий, и при моем питании это неизбежно вело к потере веса. Я стал спокойней. Обнаружил, что пробежаться значит очистить голову. Нервная система научилась сбрасывать стресс через ритмичные движения. Но самое интересное произошло на микроуровне. Я, можно сказать, построил себе новую сердечно-сосудистую систему. Медленный бег вызывает так называемую эксцентричную гипертрофию. Левый желудочек сердца растягивается и увеличивается в объеме. Сердце начинает качать больше крови за один удар. Именно поэтому у марафонцев в покое пульс может падать до 40-50 ударов в минуту. Ежедневный медленный бег стимулирует ангиогенез. Растет новая капиллярная сеть. К моим мышцам проложили тысячи новых труб для доставки кислорода. И параллельно выросла плотность митохондрий, наших клеточных электростанций, которые генерируют энергию. Ну, вы знаете. Моя базовая выносливость теперь настолько велика, что я до сих пор не могу поднять и нащупать ее потолок. И тут бы радоваться, но сейчас вы поймете, какую злую шутку все это со мной сыграло. Когда мне надоело бегать просто так, я придумал себе амбициозную и почти невыполнимую цель – выбежать 3 километра из 9 минут. Это не просто сделать и в молодости, а к 50 годам вообще подвиг. В юности я неплохо бегал спринты, и я думал, что вся моя 3-летняя база автоматом добавится к былой скорости, сделает меня быстрым и на длинных дистанциях тоже. Но на деле я не только не стал бегать быстро и долго, я потерял спринтерскую скорость на 100-метровке. Мои ноги забыли, как бегать быстро. В спортивной науке есть железный принцип – принцип специфичности. SAID принцип. Организм адаптируется ровно к тому стрессу, который вы ему даете, и избавляется от всего лишнего. Я попросил тело бегать медленно и долго, оно послушалось, избавилось от тяжелых быстрых мышечных волокон, ведь они потребляют слишком много кислорода, и превратило в меня
марафонца тихохода. Если вы не тренируете скорость, вы ее теряете. Мне пришлось полностью перестроить подход к бегу. Сейчас я тренируюсь по специальной программе и довольно резво прогрессирую. За полгода вернул скорость в спринтах, силу и мощность, обновляю личники на 3, на 5 километрах и иду к цели 3 километра за 9 минут. Мой беговой план «Успехи и неудачи» ищите в блоге на платформе Boosty. Ссылка в закрепленном комментарии. На Boosty мне можно писать лично, в личку и спрашивать о чем угодно. Огромное спасибо подписчикам Boosty за поддержку моего канала. Выяснилось, что моя скоростная выносливость уперлась в порог анаэробного обмена. Получается, я построил огромный, мощный завод по производству энергии. Это моя базовая выносливость. Но дорога, по которой вывозят продукцию с завода, узкая. Как только я пытаюсь бежать быстрее, мышцы закисляются, дыхание сбивается, и скорость падает. Я не могу переварить этот объем работы, которую требуют высокие скорости. Скоростные тренировки как раз и нужны для того, чтобы отодвинуть панно, поднять его, то есть научить организм перерабатывать молочную кислоту, этот самый лактат на высоких скоростях, а не задыхаться от нее. Бегая только медленно, я стал идеальной, сверхэффективной, но тормознутой машиной. Потерял способность к взрывной работе. У меня деградировали мышечные волокна быстрого типа. Я потерял в мышечной массе. Ежедневные 15-20 километров – это мощный катаболический процесс. Из-за высокого уровня кортизола, гормона стресса при долгих нагрузках и отсутствия силовых стимулов, организм буквально съедает часть собственных мышц для оптимизации тела. Телу невыгодно таскать на себе лишние мышцы полумарафоны каждый день. Кстати, то, что я не сломался от таких объемов, это чудо. Это какая-то моя генетическая удача и крепкие связки. Ни в коем случае не повторяйте это без подготовки. Это и есть главная ловушка медленного бега, если не разбавляешь легкие тренировки интенсивной работой. Сейчас я тренируюсь совсем иначе. И вот что я советую по итогам 3 лет такой специфической практики изучения физиологии. Пока вы новичок, не усложняйте бег. Оставьте гаджеты и вообще на потом. Начните с чередования ходьбы и бега. Главный датчик скорости сейчас – ваше дыхание. Если вы можете дышать исключительно носом, вы в правильном темпе и вам ничего не грозит. Я подробно разбирал этот механизм в адаптации в прошлом видео. Сразу добавьте к бегу силовые тренировки. Вашим связкам и суставам нужен мышечный корсет. Вы должны выдерживать ударную нагрузку и не травмироваться при этом. Если же вы бегаете давно, то наверняка уже сами поняли, что необходимо дозировать интенсивность. Наука предлагает поляризованный метод. Исследование показывает, что оптимальный прогресс достигается, когда 80% объема вы бегаете легко, а оставшиеся 20% – это тяжелая, высокоинтенсивная работа. Что же именно нужно делать, чтобы не стать таким увольнем, как я, и не терять время попусту? Подключайте скоростные тренировки. Работайте над повышением ПАНО и развитием МПК. Даже если не хочется и кажется, что все норм. В 2018 году в журнале JAMA Network Open вышло масштабное исследование с участием 120 тысяч человек. Ученые доказали, что кардиореспираторный фитнес и высокий уровень МПК – это один из самых сильных предикторов долголетия. Сильнее, чем отсутствие в жизни курения или диабета. Верхнего предела пользы от высокого МПК просто не существует. Медленный бег – это фундамент. Он лечит, восстанавливает, создает базу. Без него мои 45 лет ощущались бы совершенно иначе. Но чтобы развиваться всесторонне, нужно сохранять мышечную массу, резкость, молодость организма, и уже поверх этого фундамента нужно наслаивать пласт скоростной работы. Настоящая функциональность кроется в балансе медленных и быстрых тренировок. Я потерял 3 года, которые могли принести мне намного больше пользы, если бы я тренировался сбалансированно. И если бы я знал про интервалы, темповые тренировки и силовую подготовку бегунов. Мой пример – вам наука. Я знаю, что многие, кто регулярно меня смотрят, бегают только медленно. Своим сегодняшним видео и личным примером призываю пересмотреть ваше отношение к бегу и начать тренироваться сбалансированно и эффективно.
Если вам близок такой подход, вдумчивый, основанный на физиологии и здравом смысле, а не на слепых трендах, подписывайтесь на канал. Разберемся в возможностях вашего тела вместе. Если вам нравится, что я делаю, поддержите канал через платформу Boosty, кнопку «Супер спасибо», сердечко с $1 под видео или станьте спонсором канала на YouTube. Я благодарен всем, кто это делает. До встречи на пробежке!